Мятого дня котятки. Сегодня я покажу баг с короткой мордой. Это так вроде можно сделать на любом устройстве, на телефоне и на ПК. Но я не буду тянуть кота за хвост. Давайте начнем. Вы на канале Болотная река. Быстрая, смелая, ловкая кошка. Не боится воды. Чистоплотная кошка. Служу племени. Смогу обучить оруженосца. Умею охотиться самостоятельно. Начало одновременного и на финише предварительный просмотр. Дальше мы сбрасываем кота. Дальше мы уходим с предварительного просмотра. Убираем выступающие клыки. Поздравляю, у вас получились крики вампира. Так они смотрятся лучше. Вот так они будут выглядеть в игре. Сбоку, конечно, выглядит не очень, а спереди нормально. Вот так это так выглядит на 3 моих котов. Ну а на этом все, мои котятки. Это и был весь баг, он достаточно легкий. Всем удачного дня и пока-пока. До новых встреч.